Доброго дня, шановні! Вас знову вітаю канал Агротехніка. Сьогодні на огляді ось такий легендарний трактор Лавол 504. Зараз, як звичай, по колу та да чуть детальніше по самому трактору. Як вам я і казав, трактор легендарний. Рядом с ним, напевно, лишь ДТЗ 5504. Все инши, кто вам что не казав, кентавры, каты, иные, то все борода. Вот это реальная, реальная модель, яка працює як в Европе, та в самой Поднебесной. Вот такий красавчик. Важит 2,5 тонны. Мая кондиционер. Принудительную гидравлику. Ну, зараз больше деталей. Красавчик. Ось такая оптика. Дуже все сделано якісно. Зараз вычиняем. Вот. Дуже легко вычиняется. Тримается вин на двух газовых амортизаторах. Трактор Мая двигун А 498 девяносто восемь, четырехцилиндровый рядный двигун. Объемом два 2 300 там с копейками. 2,3 и 3 литра. Якось так. Дуже великий радиатор. Радиатор к кондиционеру. Маю в стандарте трактор АКБ на 100 ампер годин. Попереду установлен передний мист 3,6 блинов по 25 кг, то есть 150 в куче на передний мост. Ну и само собой, дуже потужный передний мост. Вот такие э, рейка с гидропосыливачем металлевому, вот такому захисту. Дуже якисный мост, дуже потужный редукторный на данную модель трактора легко устанавливают фронтальные навантаживачи які поднимают 800-900 килограммов запросто. Так, боковинки вот эти, вот тут они снимаются. Як японцах но за раз мы этого работать не будем. Как бы тут все и так все можно побачиты. Сдвоенный гидравличный насос. Один на гидропосыливач, инший на саму навеску и гидравлику. Гидравличный фильтр. Тоже в металловому захисту. Ось такой бардачок. Подножки с кожного боку. Поворотники дуже яркие. Глушитель. Так, зачиняем капот. зачиняется дуже легко, четко. Трактор мая паливный бак. Ось тут он расташован леворуч. Есть захис баку. Объем 65 литров. Воздухан высокоподнятым циклоном с масляным элементом. Так, передняя резина армуровская 8,3 на 20 с разборными дисками. Задняя також армуровская 12,4 на 28 диски разборни то есть можливо гратися с колеей вид метр двадцать до полтора метра ось такие сзади выгляд додатковы фонари даже якисны задние фонари Навеска, извичайная трехточковая. вал витборо потужности две швидкості На 8 швиц. Навеска. Осуществляется подъем опускания при помощи вот таких двух вертикальных гидроцилиндров. Дуже потужные лапы. Все сделано на совесть причепные, механизмы вот такие два все регулируется вот такие две пары гидровыходов мая тракторец також выходы пневма для прицепу для тормозив электричная розетка заднее векно вычиняется с дворником. Вот такой красный. Сейчас посмотрим, что он там имеет в себе в кабине. Как вы видите, подвесные педали. Кабина полностью обшита. Шикарнючая граммеровская сидушка зараз мы присядем до него ловолоская автомобильная торпеда ручка реверсу ручный газ так что там у нас полущиночку мает регулировочку рулевой колонки мая пусть тут спаянный педаль тормозу, газ, коробка 4 швидкости, 3 диапазона повышенных, пониженных, топ-12 -топ плюс 12, магнитолка, управление дворниками, светлом, аварийкой, все зручно, под рукой, управление гидровыходами, подъем опускания навески, под правой ногой блокировка по дифференциалу. Ліворуч ми маємо звичайний ручник підключення переднього мосту та управління валом відбору. Потужності. Дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Ось такий панорамний лічок, який можна або зачинити, або вичинити. маю вот такую шторочку. Все дуже зручайно, зручно. Так, тут воздуходувки, управление кондиционером, Это Печка. светло в кабине. За вас. двери. Дуже такие массивные. Все зроблено чітенко. Ну, запустимо двигун. Бачите. -то. Панель приладів. Щип з обороти. Ось такі траси. такой красавчик. Можем привезти до вас до дому. Хоп. Даже капот отчиняется Тому телефонуйте. Доставка безкоштовна. Предоплат не потребна. Гарантия 2 роки. Будь-яке навесне до цього трактору все є в наявності. Усім гарного дня.